Скажите, пожалуйста, хотелось бы, ну вот опять же, действительно, эти матчи были очень похожи, и, наверное, чем-то по на напоминали плей-офф. В каком состоянии, на ваш взгляд, ваша команда подходит уже практически плей-офф, заканчивается правильно чемпионат? Ну, однозначно, в лучшем состоянии, чем это было на протяжении сезона, потому что все эти наши постоянные ротации вынуждены ротации игроков, при том не то, что мы брали где-то там со стороны, а внутри команды постоянно мы э, меняли стартовые пятерки, меняли действующие, действующие, лица, постоянно менялись, потому что травма череда, череда просто какая-то сумасшедшая череда. Травма была, и весь сезон это длилось, вот сейчас мы последние несколько игр уже, пусть даже там у нас пока не нет, там Голу, иногда, Попадает сейчас Дима Скабинцев в связи со здоровьем, но хотя бы там такой костяк, там 7-8 человек, которые играют постоянно, э какой-то период времени, без стран, вот, немножко почувствовали взаимодействие и набрали те кондиции, которые нужны перед плывом. Я считаю, что опять-таки состояние лучше, чем это было в середине сезона, но еще пока не идеально впереди есть еще какое-то время. Вот впереди сейчас у нас будет очень важная игра с Харьковым. Вот. Я думаю, что к концу марта, когда будут стартовать игры плей-офф, мы наберем свои оптимальные кондиции. Как и три дня назад, сегодня результат сел на волоске до последнего. И ну, целый ряд эпизодов, наверное, можно было бы назвать ключевыми и повлиявшими на этот итоговый результат. Вот какой из них, на Ваш взгляд, был решающим? Я лишь считаю, что сегодня то, что там эпизод, знаете, это как на каком эпизоде время остановилось. Остановилась на эпизоде, когда было плюс 3 в Одессе. Одесса сегодня, если бы игра продолжалась 3-4 часа, возможно, вот так все это время и было бы плюс три у нас, плюс три в Одессе. Другой вопрос, почему мы дали Одессе сегодня вот эту возможность быть все время в игре и победить в концовке. Невозможно рассчитывать на результат, когда ты проигрываешь 20 отборов на своем счете. Но это просто ну, уму непостижимо. Мы сегодня проиграли 20 подборов на своем счете и пропустили 17 очков второго шанса. То есть, если убрать, плюс потеряли 13 раз мяч, при этом 9 из этих 13 потерь на счету двух первых номеров. И дали возможность забить после потерь 15 очков. То есть, 32 очка мы подарили просто здесь. Значит, мы защитились, мы сегодня отработали, пропустили 66 очков, ой, нет, 56 очков. И Дарья еще подарили 32 очка здесь. Ну, По-другому это цифры, говорят об этом. Вот. То есть мы, мы сегодня просто-просто дарили шансы. По всем остальным показателям мы отлично отыграли. Мы проиграли подбор, и я говорю, что очки второго шанса, очки после потери. Сможем это все, вот это все моменты поправим. То есть, это постановка спины, она зависит от того, насколько сконцентрирован, насколько он заряжен, насколько он больше хочет забрать мяч у противника. Потеря мяча, это все тоже связано с концентрацией. Поэтому Спасибо. я уверен, что вот эти 32 очка в следующей игре мы можем, можем нивелировать. Спасибо большое за комментарий. Желаю вам удачи в следующих матчах.